дорогие, уважаемые граждане! В эфире передача Breaking Журфикс News. И сегодня мы с вами находимся на Соборной площади, где буквально за моей спиной происходит некое, вы знаете, торжество, только не разума, а ведущих. И несмотря на то, что я сейчас топчусь по снегу, намокшему и желтому снегу, несмотря на это, мы продолжаем вести репортаж, и сегодня мы узнаем, какое новогоднее настроение у белгородцев. А при создании этого видео нам сегодня помогают сотрудники таких газет, как «Сталинская ложь» и «Уродливый мальчик». Причем «Уродливый мальчик» — это не название газет. Вань. А стоп, нет, давай. Вань! Давай тогда придумаем. Ты знаешь, что такое журфикс? Нет. Лох. Пару вопросов задать. Нельзя? Привет, привет. Привет. Можно тебе пару вопросов задать? Девочка, привет. Если кто-то вот сюда подъедет, ну вот так, как проводите Новый год? Новогоднее настроение есть у тебя? Да. Да? А как ты планируешь отмечать Новый год? Ёлку наряжать. Ёлку наряжать? А ты веришь в Деда Мороза? Да? А Бога? Бога. Кто лучше, Дед Мороз или Санта-Клаус? Дед Мороз. Дед Мороз? Правильно. Всем счастья. Счастье? Моя любимая книжка «Дело было в январе». Что? Все, хорошего настроения тебе. С Новым годом наступающим. Понесся, понесся. Извините, можно вам вопрос новогодний задать? А как планируете Новый год отмечать? Дома, в кругу семьи. А у вас есть какой-нибудь любимый новогодний фильм? Конечно, «Ирония судьбы» или «С легким паром». А вы верите в Деда Мороза? Конечно, верим. Вот у кого были подарки лучше, у мамы или у Деда Мороза? Конечно, у мамы. Здоровье, настроение, материального благополучия. И чтобы все заботы ушли. Как планируешь Новый год отмечать? Нормально. Нормально? А с кем? С друзьями. Какой твой любимый новогодний фильм? Два мужика, помнишь, как его? Елки. Да, елки эти. Первое. Да. Когда они елку вот такую ловили и $1 000 000. Да. Красава. Веришь в Деда Мороза? Нет. А в Бога? Да. Кто лучше, мама или Дед Мороз? Мама. А если мама или Бог? Мама. Чтобы всегда было все хорошо, чтобы Новый год отметили тоже хорошо, чтобы любили своих родителей, никогда их не предавали и помнили этот день как необычно. Новогоднего настроения нет, потому что работаем все праздники. Ага. И все. А как планируете отмечать Новый год? Возле елки бутылка шампанского в костюме. Как относитесь к действующему губернатору? Он запретил прокат лошадей. Знаете, в парках лошадки стоят, деток катают. Запретил? Ну, типа, он раньше закрыл сезон, как говорят, и запретил лошадей выпускать дальше проката. Я работала раньше, ну, и сейчас уже работаю в прокате в конном. С лошадьми езжу верхом, занимаюсь. Сейчас вон в коне работаю. Короночку давай. Мой сладенький. Моя булочка. До свидания, до новых встреч. До свидания. Спасибо. Спасибо большое. Добрый день. Как планируете отмечать Новый год? Вы такой мягкий, я поближе подойду немножечко. Вот. Что у вас нового в прошедшем году случилось? Какие мечты у вас не исполнились? Как у вас дела вообще в целом? Вот. Как к маме относитесь, к Деду Морозу, к Богу как относитесь? Верите в Бога? Вот, конечно. Такая страна, все молчат. Ну и правильно. Главное за Путина голосовать, ребята. Голосуйте в 2024 году за Владимира Владимировича Путина. А в ходе нашего опроса мы выяснили, что белгородцы готовы к Новому году и располагают новогодним настроением. Но пока мы делали этот опрос, нас постоянно поджимали дедлайны. Нет, блин, баблайны. Нет, блин, Билайны. Нет, блин, МТС. Нет, блин, ДНС. Нет, блин, М-видео. Нет, блин, Эльдорадо.
Нет, блин. Ящик Пандоры. Мастер. А спонсор этого выпуска — шизофрения создателей. Всего вам самого хорошего, чтобы вы были здоровы. Мы, как последователи передачи «Ныряем в сеть и не тонем», сейчас расскажем вам, как остаться на плаву в экстремальных ситуациях заледенения воды. Не похож. А нашими идейными вдохновителями являются создатели такого проекта, как читать медиа. И сегодня мы вам расскажем, как читать ненависть в глазах людей. Ребята, привет, как настроение, что нового? А вот и первое практическое задание. Не переключайтесь! Вот она, нынешняя молодежь. Давай я не падаю. Счастья, здоровья, чтобы вас не поджимали ни дедлайны, ни баблайны, ни МТСы. Не мальчики в подворотне. Всего вам хорошего. До свидания, до связи.